никогда. Цветы Потому для что... людей. Ого! Извините, подождите, не поднимайте так быстро. Врача срочно в Не студию. поднимайте так быстро. Аккуратно. Лежите, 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 не вставайте пока. Вставайте. Пока не вставайте, все хорошо. Нормально. Лучше даже лечь. Я, наверное, пойду. Спокойно, сейчас, Нет, сейчас, не спокойно. надо ни в коем случае. Врача срочно, где люди все? Нет, все нормально. Какой нормально? Я пойду. Стой, пока вы не сможете идти. Людей мне сюда.